coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming. Приветствую всех, с вами Хулдым. И да, мы опять на том же самом месте. И теперь мы будем уже пытаться удалить Монику. Только надо понять, как это сделать. Кажется, надо в файлы к персонажам зайти. Но сейчас мы давайте еще один диалог от Моники прочтем. А потом мы полезем в файлы ее и наконец-то удалим ее. Но мы не получим хорошую концовку, потому что мы не посмотрели все сцены. У нас нет всех сцен с девочками. У нас есть только с несколькими. Значит, нам нужно добыть еще одну сценку с Юри, которой у нас нет. Мне опять приснился очень страшный сон. Это же не ты со мной такое делаешь, правда? Мне кажется, это происходит всякий раз, как только ты выходишь из игры. Если бы ты мог прекратить это делать, я была бы очень благодарна. Не волнуйся, кажется, я не пострадала, если не считать психической травмы. Со мной все будет в порядке, пока файл моего персонажа не поврежден. Пока файл моего персонажа не поврежден. Так, на чем я остановилась? Знаешь, мне об этом неприятно говорить, но я больше всего жалею, что мы так и не успели выступить на фестивале. Все так старались, готовились. Конечно, я думала в основном о том, как привлечь в клуб новых людей, но наше выступление это тоже было для меня очень важно. Я бы хотела посмотреть, как все читают свои стихи, столько эмоций. Конечно, даже если бы новички к нам пришли, скорее всего, я бы все равно их всех стерла. Теперь мне это совершенно очевидно. Знаешь, я очень выросла как личность с тех пор, как ты пришел к нам в клуб. Ты вдохновил меня на то, чтобы посмотреть на мир с другой стороны. И за это я тебя особенно люблю. Такс, теперь я могу выйти как-то? У меня есть возможность? Нужно ждать диалога. Следующим диалогом выходим и пойдем смотреть файлы персонажей. Ой. Я решил это сделать с вами, потому что, я сам не знаю, как это работает. Тут я не понял. Я видел, конечно, вкладку с персонажами, но нужно подождать, когда Моника наконец снова заговорит, и нам появится меню с выходом из игры. Выйдем из игры и пойдем дальше. О, наконец. Так, давайте. Вот. Вот. Теперь файлы. Персонажи. Папка с персонажами. Ну давай. Давай. Моника. Можно с ней что-то сделать? Я не знаю. Мы можем его как-то удалить, да. Открыть его не получится. Удалить. Да. О-о. Сейчас что-то произойдет. Так, возвращаемся в игру. Давай смотреть, что сейчас будет. О-о. Так. Привет, Олег. О-о. А вот оно и пошло стирание. Что происходит? Олег, что со мной такое? Больно. Ой. Так больно. Помоги мне, Олег. О-оу. Пожалуйста, скорее, помоги. Не существует. Спаси меня. О-оу. Это ты со мной сделал, Олег? Это ты? Ты меня стер? О-оу. Извини, Моника, но ты это заслужила отчасти. Нормально. Как ты мог? Как ты мог так со мной поступить? Ты был смыслом моей жизни. Я всем пожертвовала, чтобы мы были вместе. Всем. Я так тебя люблю, Олег. Я доверяла тебе. Или ты просто хочешь меня помучить? Полюбоваться на мои страдания? Неужели ты
притворялся хорошим, только чтобы сделать мне еще больнее. Я и вообразить не могла, что кто-то может быть настолько жестоким. Что ж, твоя взяла. Ты победил. Ты всех убил. Надеюсь, теперь ты доволен. Нормально так. Ты не разве не ты всех убила? Я теперь убийца еще. Но не бойтесь, мы будем проходить дополнение. Есть одно очень крутое дополнение про нашу дорогую зеленоглазую леди. И мы его тоже опробуем. Все равно мне проходить уже практически нечего. Все такие новые новелки, я уже почти все прошел. Тут ничего больше не осталось. Можешь закончить игру. Иди, найди себе настоящих людей и помучай их. Уничтожить все. Олег, меня от тебя тошнит. Меня от тебя тошнит. Просто тошнит. Прощай. Нормально. Хороший конец. Ну? Я все еще люблю тебя. Я ничего не могу с этим поделать. Что со мной не так? Неужели я такая мерзкая, раз ты меня настолько сильно ненавидишь? Все мои друзья. Я сделала столько плохого. Это было ужасно, эгоистично. Мне не следовало этого делать. Я изуродовала целый мир, в котором мне не было места. Мир, частью которого ты хотел стать. Я его уничтожила. Блин, она не часть этого мира. Она сама сейчас прям в лицо говорит, что она не часть этого мира. Ее сюда добавили. Я все испортила. Наверное, потому ты меня и стер. Потому что я уничтожила все, что ты хотел сделать своим. Как я могла так поступить с тем, кого я люблю? Это не любовь. Это... Я приняла решение. Олег, помнишь, я тебе сказала, что стерла всех остальных? Но это не совсем так. Я не смогла этого сделать. Сил не хватило. Хоть я и знала, что они не настоящие. Все равно это были мои подруги. И я их всех любила. И любила литературный клуб. Я правда любила литературный клуб. Поэтому я сделаю то, что решила. Я знаю, это единственный способ, чтобы все были счастливы. И если я люблю тебя по-настоящему, тогда... Тим Сальвата. Эта игра... Так. Она восстановила все. Ну что ж. Новая игра. Вперед. Да, Моники больше нет, но мы не получим хорошую концовку. Как бы это ни обидно. Обычный учебный день, такой же, как и всегда. Как обычно, вокруг повсюду парочки и друзья, которые идут в школу вместе. Каждый раз себе говорю, что пора бы познакомиться с кем-нибудь. С какой-нибудь девочкой. Тьфу, с какими-нибудь девочками. Извиняюсь, с какими-нибудь девочками. Олег. Ну, с одной девочкой я уже знаком. Это Сайори. Мы с ней живем по соседству и дружим с самого детства. Когда-то мы ходили в школу вместе каждый день. И с недавних пор вновь стали это делать. Олег, ты гордишься мной? А, за что? Ну, я проснулась вовремя. Ну так это ведь уже не в первый раз. Ага, но ты до сих пор ни разу меня не похвалил. Хотя мы ходим в школу вместе каждый день. Ну, мне казалось, это само собой разумеется.
Даже стыдно говорить такое вслух. А ты все равно скажи. Меня это мотивирует. Ладно, ладно. Я горжусь тобой, Сайори. Хи-хи-хи. Мы вместе проходим улицу и направляемся в школу. Чем ближе мы подходим, тем больше вокруг учеников. Все торопятся успеть к началу занятий. Кстати, Олег, ты уже решил, в какой клуб пойдешь? Клуб? Сколько можно повторять? Я начинаю говорить то, что говорю всякий раз. Я не хочу вступать ни в какой клуб. Но что-то мне подсказывает, что сейчас Сайори может обидеться всерьез. Я же не могу заявить, что все клубы – это пустая трата времени. Когда она создает свой собственный клуб? Вообще-то да. Думаю, я решил, в какой клуб я хочу вступить. Правда? Какой? Говори скорей. Пусть это будет сюрприз. Ну, вредина. Потерпи, скоро ты все узнаешь. Раньше я удивлялся, и как это я позволяю легкомысленной девчонке учить меня жизни. Но с недавних пор начал осознавать, что в чем-то ей завидую. Когда Сайори всерьез чего-то хочет, она горы способна свернуть. Поэтому, мне кажется, я должен сделать для нее нечто особенное. День в школе проходит, как обычно, ничего выдающегося. Взяв вещи, я поднимаюсь с места и пытаюсь собраться с силами. Я помню номер кабинета, который мне нужен. Он был указан в объявлении. Я прохожу по коридору и поднимаюсь по лестнице. В этом крыле школьного здания я редко бываю. Вскоре я нахожу нужный кабинет. Неуверенно приоткрываю дверь. Привет. Ой, Олег, ты что тут делаешь? Ну, я оглядываюсь по сторонам. Так это ты тот самый Олег, про которого вечно рассказывает Сайори? Спасибо, что к нам заглянул. Приятно познакомиться, Олег. У нас тут литературный клуб. Надеюсь, тебе у нас понравится. Да ладно, Юрий, к чему такие церемонии? Он еще решит, что мы тут все такие чопорные, сил нет. О, извини, Нацуки. Рослая девочка, которую, кажется, зовут Юри, выглядит застенчивой в сравнении с остальными. А вот Нацуки, несмотря на маленький рост, очевидный лидер по характеру. Мне очень приятно с вами познакомиться. Надеюсь, нам вместе будет интересно в клубе. В клубе? Олег, только не говори. Ты... Ага. Я решил вступить в твой клуб, Сайори. В литературный клуб. У Сайори загораются глаза. Не может быть. Да ты что? Сайори вешается мне на шею и подпрыгивает. Эй, хи-хи-хи. Ну, если Сайори так довольна, наверное, и мы к тебе как-нибудь привыкнем. К тому же теперь нас 4. А значит, мы можем стать клубом официально. Не знаю, что и сказать. Надо это отпраздновать. Ага. Сегодня как раз подходящий день, да? Да. Как раз когда Нацуки решила... Эй, не порти сюрприз. Хи-хи, прошу прощения. Давайте все за стол. Может, я уже тогда и чай заварю? Девочки сдвинули вместе несколько парт, чтобы получился общий стол. Нацуки и Юри отходят в угол. Нацуки берет поднос, завернутый в фольгу, а Юри открывает шкаф. Мне по-прежнему неловко. Я опускаюсь на стул рядом с Сайори. Нацуки гордо шествует к столу с подносом в руках.
Ну что, все готовы? Та-дам! Ура! Нацуки разворачивает фольгу. На подносе расставленная дюжина воздушных белых пирожных в форме котят, в форме котиков. Усы нарисованы белой глазурью, а уши сделаны из кусочков шоколада. Какая прелесть! Ничего себе! Потрясающе! Хе-хе. Да, я еще и не такое могу. Попробуйте, скорей. Саюри хватает пирожное первый, я следую ее примеру. Вкуснотища! Саюри говорит с набитым ртом. Она вся успела перемазаться в глазури. Я верчу пирожное в пальцах и пытаюсь понять, как его лучше надкусить. Нацуки подозрительно притихла. Я замечаю, что она искоса на меня поглядывает. И кажется, ждет, когда я наконец попробую пирожное. Я откусываю кусочек. Глазурь сладкая и ароматная. Неужели она сама ее приготовила? Это очень вкусно. Спасибо, Нацуки. Конечно, это вкусно. Я, между прочим, профессионал. Так что не надо меня благодарить. И вообще, пока Нацуки решает принимать комплимент или нет, Юрий возвращается к столу и приносит чай. Она аккуратно ставит чашку перед каждым из нас и водружает чайник рядом с пирожными. Вы держите в классе все, что нужно для чая? Не беспокойся, учителя нам разрешили. Наслаждаться хорошей книгой всегда лучше с чашечкой горячего чая. Ну да, наверное. Что, Юрий, ты уже пытаешься произвести впечатление на нашего новичка? Неправда, я не... Юрий с оскорбленным видом отворачивается. Я серьезно вообще-то. Я верю. Если честно, читать за чаем я не очень люблю, но так-то чай пью, конечно. Хорошо. На губах у Юрия мелькает довольная улыбка. Так расскажи нам, Олег, что ты любишь читать? В последнее время я читаю так мало, что на этот вопрос у меня нет ответа. Мангу. Я бормочу это себе под нос наполовину в шутку. Нацуки внезапно вскидывает голову. Кажется, она хочет что-то сказать, но сдерживается. Ты не особый любитель чтения, я так понимаю. Все может измениться. Что я несу? Я это ляпнул, не подумав. Просто потому, что увидел опечаленную улыбку Юри. А ты что любишь, Юрий? Даже не знаю, с чего начать. Юрий задумчиво водит пальцем по ободку чашки. Больше всего я люблю романы, фэнтези. Они переносят читателя в миры, рожденные авторской фантазией. Не перестаю поражаться, сколько труда и таланта нужно, чтобы придумать такое. И мне нравятся увлекательные сюжеты, которые разворачиваются в этих фантастических мирах. Юрий увлекается и говорит без остановки. Это явно ее любимая тема. Сначала Юрий показалась мне застенчивой тихоней, но когда она говорит о книгах, у нее загораются глаза. С ними ей явно проще, чем с людьми. Вообще-то я много чего люблю. Не надо стесняться, даже если ты читаешь мало. Мы наверняка найдем что-то, что всех нас объединит. Юрий, вообще-то первое, о чем он сказал. Про мангу? Да, Нацуки читает мангу в клубе. Не смей об этом говорить. Почему-то Нацуки выглядит ужасно смущенной. Кроме того, манга — это тоже литература. Вы в курсе? Так что если Олег захочет почитать мою мангу, не смей ему мешать. Нацуки, я о таком и не думала. Хотя, мне кажется, немного разнообразия каждому из нас не повредит. Он может попробовать и что-то новое тоже. Ты согласен, Олег? Наверное.
Ощущая напряжение, возникшее между нами, Саюри спешит вмешаться. Мне кажется, мы все могли бы попробовать что-то новое. Это было бы прикольно. И заодно мы бы лучше узнали друг друга. Ну, литературный клуб, он для этого и нужен, правда? Я все и не спорю. Я вовсе не спорю. Да, ты как всегда права, президент. Хи-хи-хи. Так что, мне нужно выбрать какой-то роман или что? Нас таких будет 2. Если делать это не в одиночку, так я вовсе не против. А Юрий тогда... Я что, должна читать мангу? Блин, ты же первая сказала, что нужно разнообразить свои интересы. А теперь отгораживаешься. Обидно даже. Обидно. Я не хотела. Юрий о чем-то думает с виноватым видом. Прости, Нацуки, я не хотела обесценивать то, что нравится тебе. Если ты этим увлекаешься, наверняка это тоже достойный вид литературы. Ты из вежливости так говоришь? Нет, я осознала свою ошибку. Так что если ты возьмешься читать роман, я в знак благодарности подберу мангу для чтения. Правда? Ну, я очень рада, что ты готова пойти на это ради меня, Юрий. И я обещаю, тебе понравится то, что я выберу. Обещаю тебе то же самое. Думаю, после заседания клуба я загляну в книжный магазин. Ты одна пойдешь? Если хочешь, пойдем вместе. Если ты не возражаешь... Вовсе нет. Я просто всегда хожу туда одна, поэтому... Я тоже. Какие вы няшные. Сайори, молчи. Я тебе там тоже мангу покажу. Хочешь? Да. Жду с нетерпением. Нацуки и Юрий начинают убирать со стола. Хи-хи-хи. Ну что, заседание клуба закончено? Вроде да. Славно, что все так ладят друг с другом. Скажи. И мне кажется, что им всем тоже понравился. И мне кажется, что ты им всем тоже понравился, Олег. Ты так думаешь? Мне кажется, когда ты рядом, Сайори всем становится проще и веселее. Да ну тебя, Олег. Не говори так, ты меня смущаешь. Ну ладно. Вообще-то я удивился, когда ты сказала, что хочешь создать свой клуб. Но теперь мне кажется, что ты на верном пути. У нас будет самый лучший клуб на свете. Теперь, когда ты с нами, каждый день будет как праздник. Олег, большое тебе спасибо. Я правда очень рада, что ты пришел в клуб. Но вообще-то я и так знала, что ты это сделаешь. Хи-хи-хи. Так что моя благодарность, она за другое. Я хотела сказать спасибо за то, что ты избавился от Моники. Да, я знаю, что она сделала. Может, это потому, что я теперь президент клуба? Но мне правда известно все, Олег. Хи-хи-хи. Я знаю, сколько усилий ты прилагал, чтобы все были счастливы. Я знаю, какие ужасные вещи Моника делала, чтобы всем стало хуже. Но теперь все это не имеет значения, ведь остались только мы. И ты подарил мне счастье, огромное счастье, когда я думаю о том, что теперь каждый день буду проводить вот так, с тобой, и так будет всегда, да. Нет. А? Что происходит? Я не позволю тебе причинить ему боль. Кто? Больно. Мне так жаль. Это была ошибка. Счастья нет и не будет. Прощай, Сайори. Прощай, Олег.
Прощай, литературный клуб. Как я и говорил, мы не получили счастливую концовку. Нам нужно пройти еще на Рут Юри. Эй, ты меня слышишь? Привет, это я. Ты помнишь? Я играла на пианино. И я не очень хорошо... У меня не очень хорошо выходит, совсем не выходит. Но я сочинила для... И мне хотелось, чтобы ты ее услышал. Потому что я очень старалась. Так что вот. Любовью авторами Тим Сальвато. Serenity Forges. На этом я прощаюсь с литературным клубом. Я наконец поняла, что литературный клуб — это место, где никто не может обрести счастье до самого конца. Он осаждал невинные умы чудовищными образами реальности, которую наш мир не в состоянии вместить. Я не могу подвергать своих друзей таким невыносимым откровениям. Но я хочу сказать тебе спасибо за все то время, что мы были вместе, за то, что мои мечты сбылись благодаря тебе, за дружбу, и особенно за то, что ты теперь навсегда в моем литературном клубе. С бесконечной любовью, Моника. Ошибка, необходимые файлы отсутствуют или повреждены. Запустить файл перезагруз. Запустить файл перезапуск для откладки и перезапуска виртуальной машины. И
Я хочу получить идеальную концовку. И я ее получу. Ну, надо будет пройти и получить некоторые эти диалоги интересные. Но часть мы того, что уже читали, мы... А что нужно? Как файлы восстановить-то? А как мне восстановить файлы? Нацуки, Юри. Может мне кого-то... Как мне восстановить все? Скажите. Перезапуск. Да. Да, давай, перезапуск. Ну что ж, перезапускаем машину, и на этом мы закончим. Как раз хорошее место. Ой. Ну и ну. Ну и везение, честно говоря. Ну и везение. Так, это предупреждение. Окей, давайте. Все. Теперь мы можем играть вновь. И в этот раз я попытаюсь получить все именно сценки. Ну что ж, уже в следующей серии я переиграю, и мы получим все сценки. Нам нужно получить одну сценку с Юри и одну сценку с Нацуки. Вот. Мне нужно их всех получить. Я попытаюсь, если получится, за одну игру мы получим и сценку с Юри, и с Нацуки. Вот. И тогда, получается, мы получим счастливую концовку. Я быстренько все пропущу, и мы попадем на нужное нам место. Ух. Очень неприятный конец, именно с такой моралью, что счастья нет. Счастливого конца нет. И в этом литературном клубе никто не будет счастлив. Но мы, конечно же, это исправим. А только потом мы уже приступим к доп-сюжетам, потому что я хочу получить счастливую концовку. А потом уже будем мы играть в моды по Доки-Доки и другим новеллам. Потому что мне уже играть не во что. Не во что больше. Ох. Ну что ж, попрошу вас, загляните в описание, там будет ссылочка на мой Discord-сервер. Ставьте лайки, если вам понравилось, пишите комментарии, помогайте продвижению видеоролика. Именно этим вы поможете видеоролику в продвижении. Жмите на кнопочку подписаться, на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых прохождениях различных новелл и других разных игр. И с вами я, конечно же, не прощаюсь. Скоро увидимся!